Будильник работает от 2 литиевых батареек, которые идут в комплекте и которые можно заменить при необходимости. Принцип работы. Когда датчик обнаружит влагу, он срабатывает и издает звуковой сигнал. Подготовка к использованию. Сначала подключите будильник на регулируемом ремне к руке ребенка. Затем протяните провод под майкой вниз к нижнему белью. Прикрепите датчик к нижней части трусиков ребенка в то место, где вероятнее всего будет намокание раньше всего. Ребенок должен носить плотно прилегающее хлопчатобумажное нижнее белье, чтобы будильник всегда работал должным образом.